Вкусного всем! Польский борщ отличается от известного нам борща тем, что это по сути питьевой суп. Несколько десятков лет назад я познакомился с ним в Польше. И с тех пор это самая любимая добавка к пельменям. Там в Польше его подают как правило в чашке. Вы можете просто пить, либо в прикуску, или в прихлеб к блинчикам, пирожкам и пирогам. Но самое вкусное, это когда его подают с варениками или пельменями. По-польски пироги и ушки. Также это символическое блюдо на польский сочельник, где свекольный борщ символизировал здоровье и долголетие. Традиционно польский борщ варится именно из квашенной свеклы и свекольного класса. Есть вариации со свежей свеклой, но это уже современное упрощение. Кстати, у нас на канале есть рецепт свекольного класса, где вторичным продуктом на выходе является квашеная свекла. Мы их и используем здесь. Также нужны овощи корневые морковь, сельдерей, петрушка, а также лук и чеснок, сушеные сливы, лучше всего чернослив, яблоко и горсть сушеных лучше лесных грибов, которые необходимо замочить до приготовления часа два в холодной воде. Я взял лисички для красоты, обычно же использую белые. Из специй лавровый лист, душистый черный перец с горошком, майоран. Это, пожалуй, самая любимая поляками специя из травяных. Ее добавляют порой куда ни попади, как у нас лавровый лист. Тут она крайне важна. Соль, сахар, взбить кислоту кваса и черный молотый перец. А также немного масла для обжарки овощей. Подготовка продуктов несложная и быстрая. Измельчим квашеную свеклу. Я измельчу блендером. Можно натереть на терке или мелко нарезать. Измельчитель с этой задачей справится быстрее. Квашеный буряк, оставшийся после приготовления кваса, я храню в морозилке. Для приготовления этого борща он подходит в самый раз. Затем испечем лук, надогнем, надев на вилку, пока не появится подпалины. Постарайтесь со всех сторон. Печеный лук в бульоне вкуснее и на мой вкус, и на вкус польских хозяек, вкуснее, чем лук обжаренный в масле. А бульон у нас будет знатный. Испекли лук, поставим на огонь кастрюльку с толстым дном и нальем на дно немного масла. Поджарим морковь и сельдерей и петрушку, если у вас сырая, целиком, все целиком. Петрушка у меня сушеная, тоже годится, но поджаривать ее соответственно не нужно. Поджариваем до корочки минуты 3, добавляем сушеную петрушку и воду. Обязательно горячую, вода должна сразу закипеть. И оставляем вариться минут 20. На малом огне еле булькая. Через 20 минут добавляем половину свеклы. Чеснок крупно режем прямо в кастрюлю. Крупно нарезанное яблоко. Чернослив. Лук. А также слегка отжатые вымоченные сушеные грибы. Кстати, в польский сочельник грибы считаются символом магической жизненной силы. Да и овощной бульон с ними расцветает незабываемым вкусом. Варим 30 минут до мягкости овощей. Затем сливаем бульон. Грибы можете отобрать и добавить в готовый суп. Отварные овощи можно использовать в салат. А бульон возвращаем на огонь. На самый малый огонь, что у вас есть. Добавляем немного воды до 700 мл, если у вас мало жидкости. Добавляем квас, ароматный, насыщенный. Без него этого борща бы не было. Оставшуюся половину свеклы, это единственный ингредиент, что будет в борще кусочками. И все специи. Лавровый лист, зерна перцев и, конечно, майоран. Одну чайную ложку. Остальной майоран добавьте уже при подаче, при желании. Также сейчас добавим черный молотый перец соль ложку полторы столовых и сахар около двух ложек почему около перемешайте и попробуйте на вкус бульон не должен быть очень кислым сделать его бархатно кисленьким вам поможет сахар и оставляем его прогреваться не кипеть на малом огне помешиваем если у вас закипит половина цвета бордового свекольного исчезнет а вы ведь не хотите этого потому что это будет уже не то. Томить минут 15-20 и борщ готов. Можно подавать как согревающий напиток, можно в прикуску к пирожкам-пирогам. Но я рекомендую начать с пельменей. Отварили их, выложили в тарелку, залили борщом, добавили кто хочет сметану и грибы из бульона. И это фантастика. Это самое вкусное, что придумано человечеством к пельменям. Это незабываемо. Ароматный бульон кисленький, но слегка, где-то даже слегка сладковатый, но не сахаром, а овощами. Насыщенный не только цветом, но и вкусом. И в этом солененькие пельмешки. Нирва на удовлетворение. Приятного аппетита! Смочного! А вам спасибо за просмотр видео. Заглядывайте к нам почаще, а лучше подпишитесь на канал Корчма. И будьте здоровы!